Назад у 60 е об'ємні зачіски Аля ля Бріжит Бардо та Одрі Хепберн повертаються. І щоб зробити їх правильно, потрібно знати всього чотири простих правила. Начесы на сегодняшний день занимают очень немаловажное место в нашей жизни. Я думаю, что любая женщина в домашних условиях на сегодняшний день должна уметь делать начес, так как наши родители это делали в 60-е 70-е годы. Итак, перед начесом нужно обязательно вымыть голову. Начесывать несвежие волосы категорически запрещается. Расчесываем волосы и наносим пенку для укладки или же лосьон. Если волосы у нас не окрашенные, то мы можем брать пенку сильной фиксации. А если волосы окрашенные и тем более осветленные, то нужно брать пенку легкой фиксации. Наши прямые волосы, для того чтобы они стали пластичными, мы должны предварительно накрутить. Мы предлагаем волосы высушить феном и подкрутить электроутюжком. Расчесываем волосы и приступаем к начесу. Начес можно выполнять специальной расческой, можно выполнять вот такой щеткой, в домашних условиях даже обычной комбинированной расческой. Для того, чтобы начес был прочный, нужно выдерживать очень хорошее натяжение пряди. Поэтому ее лучше удерживать большим пальцем вот в таком кулачке. Начес может быть прикорневой, начес может быть и серединный, а может быть начес и по всей длине. От середины до концов. Для того, чтобы начес прочнее держался, мы можем использовать лак в корень. Для этого я приподнимаю прядку, пробрызгиваю по всей поверхности головы волосы у корней. В самом начале нашей работы в нашей модели были отросшие корни. Посмотрите, с помощью начеса можно этот эффект снивелировать. Мы получили образ женщины-бам, женщины-фатальной, очень уверенной в себе.